Вот мой парень сегодня радуется тому, что вместо меня сегодня он не ездил ни с кем. Это офигенная информация. Как хорошо, что она мне больше не пишет. Она больше мне ничего не говорит. Она больше мне не пилит мозги. Она вообще такая хуёвая. Не представляю. Вы просто не представляете. Она обо мне постоянно волнуется. Она вся такая, блядь, хуй знает вообще, что какая. Она для меня так старается, блядь. Я такой прям молодец. Это так прекрасно, что она была, блядь, со мной. Но теперь она мне нахуй не нужна. Я буду ездить один, и жизнь прекрасна. Пусть она подохнет, блядь, там. Тупая, блядь, дура. Дело херово. Не знаю, куда херови, блядь. Так классно, я буду всегда один. Мне не нужны отношения. Да и мне, блядь, не нужно, блядь, это страдание, сука. Год, блядь. Год. Год, сука, мы были вместе, блядь. Год, ёбаный, блядь. Год, блядь. Как я тебя, сука, люблю, блядь. Не надо уже никого, блядь, ни с кем знакомить. Не надо уже никуда. Нет. Целый ёбаный год, блядь. Что? Успокойся. Куны не нужны. Вот кто-нибудь знал, что у меня целый год был парень, блядь? Весь стакан, Ева. И сейчас он есть. Только я ему нахуй не сдалась. Только я ему надоела. Просто я думала, я с тобой недельку погуляю, а уже целый год, блядь, гуляем нахуй. Неделька, блядь, подзатянулась, блядь.